Лайков и комментариев. Я Посмотрите, посмотрите. дзен словила. Женщина, вы куда? Дубай! А у нее билет хоть есть, это ж дорого. Так она через авиаселс покупала. Там всегда дешевые билеты. Я дзен словила. Лайков и комментариев. Я Посмотрите, посмотрите. дзен словила. Женщина, вы куда? Дубай! А у нее билет хоть есть, это ж дорого. Так она через авиаселс покупала. Там всегда дешевые билеты. Я дзен словила.